что делать, если потерял багаж? Ну, во-первых, сразу нужно немедленно звонить туда, где вы заказывали билет, то есть в то агентство, где вы бронировали там, или покупали. Э -э немедленно, то есть как у нас это происходит, если вы через, заказываете через Рубикон, у нас ну, не то что часто, но нередко такое бывает, то есть э -э звонят пассажиры, о, я забыла сумку, такой-то автобус, то есть мы сразу спрашиваем номер телефона, на который был бронированный, бронирование, тут же выясняем, какой это был рейс, звоним перевозчику, Говорим, такой-то рейс, там 10 утра, со Старосиной был, Одесса-Бухарест, ваш автобус, не оставалась ли сумка, не находили. Ну, обычно диспетчер в первую очередь, говорит, я не знаю ничего, окей, дайте телефон водителя, мы звоним водителю. И тогда уже состыкуем пассажира напрямую, либо он через нас передает, либо сам уже привозит. Ну, то есть, понятно, что нам это легче выяснить, чем пассажир, пассажир сам вряд ли сможет свой багаж найти. Ну и мы это все как бы с этим возимся, ну не то что бесплатно, это будет просто часть нашей работы, это входит в наши услуги, то есть если потеряли багаж, то всегда как бы можете к нам обратиться, поэтому заказывайте билеты на сайте Рубикон.